Доброго дня, ви дивитесь телеканал Соціальна Социальная Краина ⁇ а также Чорноморську Черноморской телерадиокомпанией. В студии Костянтин Крупский, у нас пив години для а, мистецтва. А, гость в студии Борис Егеозарян, а, художник и общественный Ну, не, не политический, а общественный деятель. Ну, кстати, вы знаете, я читал вашу статью ⁇ Добрый день ⁇ а, В фокусе, по-моему, если я не ошибаюсь. И там а, такая а, вот строка, что вы бросили писать картины. Это как-то для художника, а что же тогда, как же а, дальше живет художник, что же тогда случилось? Это как фокус, журналист из фокуса Дима, фамилия забыл, он у меня брал интервью, когда я был в больнице. Uh -huh. Это зимой э, в начале февраля. Я был в больнице, и, и вот когда он брал у меня интервью, спрашивал, пишу ли я. Я сказал, что вот сейчас, когда Майдан, революция, я не пишу. Угу. Я действительно год не писал. Год вообще полностью полное безмолвие было. Да, я не писал. Картины я ну, вот, был во всех этих событиях, был часто, очень часто на Майдане, по ночам, все это. Угу. Вот так. То есть я писать не мог. Многие ребята. Бывали и там, и как бы стояли и, и писали потом. Эм, внутреннее мое состояние было очень, ну как бы тревожное. Я Эмоциональный, я очень волновался за каждый день, чтобы люди не погибли, что надо удержаться, надо доказать всему миру, как тут на Майдане все по-человечески, по-доброму происходит, как все это несправедливо по отношению к людям. Вот. И э, я не мог найти внутреннее духовное равновесие, чтобы писать картины. Я мечтал о том, что вот придет час, станет мирно, и все хорошо, и политики... Профессионалы будут заниматься страной, и государством, а вот я буду писать. А художники-профессионалы будут профессионально писать? Профессионально писать. 30 ноября 2013 года вас так как и некоторых других майдановцев, избили. Вы на Майдане, начиная с первого дня, да? Я правильно? Ну, да, с первого дня, как когда оказалось, что Янукович обманул с Европы. Интеграция с подписанием mm -hmm. и все это. И я тогда понял, что, я лично понял, как и многие мы, что это все произошло что-то очень серьезное. Э, народа обманут, и вопрос стоит о том будущем, как в, в, в Украине mm -hmm. быть. И мы поняли, что тут фактически режим, который э, сделал не то что обещал и не то, куда стремится страна Украина, народ Украины. И вот, вот естественно я тоже, как и многие, начал ходить и как бы стал участником тех мирных демонстраций, которые требовали как бы правды и справедливости. Вы говорите, что у вас состояние было тревожное, когда вы были на Майдане, вы переживали и не писали. Другие люди говорят, что на Майдане было как семейная обстановка. Да. То есть они туда приходили вот, и получали даже какое-то, ну, если не удовлетворение, то достаточно все было спокойно. То есть они их туда тянуло, они туда очень хотели. Как вы воспринимали на Майдане даже самые тревожные вечера и ночи, даже в те ночи, когда шли вот эти все события, тяжелейшие, когда нас били, когда стреляли, на Майдане определенные категории людей, которые волнуются за других, волнуются за страну, на Майдане было легче, спокойнее, чем дома оставаться потому что ты там пытался что-то делать своим голосом, своим поступком и своей работой. Там было легче, чем быть дома, морально, внутренне. Поэтому в каком-то смысле там мы находили действительно спокойствие mm -hmm. внутреннее. Но кроме всего, Майдан, Майдан же превратился в очень скором времени, превратился в такой как большую церковь. семью. Там действительно, ну мы, мы, ну даже верующие люди, ну раз в неделю мы ходим в церковь, слушаем молитву, стоим на молитве, и душа как-то обновляется. На Майдане э, э, всю ночь, каждый час начиналась молитва. Uh -huh. И это нас э, э, дело ровным. В нас не давало быть э, э, какой-то злость родиться в сердце, а родиться в сердце добро, несмотря на то, что, скажем, нас били, нас унижали, на нас нападали. То есть в этом смысле это была такая семейная, церковная, Жизнь, какая-то э, интересное, какая-то государство маленькое, которое защищается, понимая, что это символ украинского государства. Оно защищается, оно требует, чтобы весь мир увидел, что мы тут ничего плохого не делаем, а только требуем правды и справедливости. И вот тут защищаем эту семью тех людей, которые здесь, притом люди совершенно разных взглядов, совершенно разных взглядов даже на будущее Украины и на тогда сегодняшний день на события и но эти люди хотели одного хотели правды быть услышанным и защитить вот тут на Майдане защитить жизнь Майдан был и символом и конкретикой вот, как чем, чем художник на Майдане может помочь, э, и чтобы защитить э, свою страну? Ну, вы знаете, я там знаю огромное количество художников, которые э, делали свои акции творческие. То У -у -у. есть э, они там писали картины, они там писали плакаты, э, то есть присутствовали и этим э, поддерживали как творческие личности, творчеством. А там вообще-то на Майдане возникла такая ситуация, что художником стал весь Майдан. Там такие ситуации были сделаны, вот эти шахматы вокруг этого фонтана, эта стена, которую народ назвал стена плача и надежды, деревянные эти штуки, которые, вот стену, на которой надписи, пожелания, все это. И много таких ситуаций, которые там появлялась своя эстетика. Творческая эстетика, там были такие объекты сделанные, которые не художники сделали, люди вместе с художниками, То есть вот эта творческая личность каждого человека, она дала себе знать. Я говорю, что там были такие ситуации, которые можно было бы на любой мировой музей привести, как э, потрясающие объекты э, творческого взлета. Это была потрясающая эстетика мне очень жаль что оно потом когда убрали майдан э, фактически все все исчезло там был такой творческий дух это очень важно было чтобы это люди которые там были не попадали в самую радикальную ситуацию uh -huh. а что люди э, сохраняли любовь что начало творчества это любовь. Любая палатка, которая делался, или деревянные какие-то штуки, где прятаться от дождя, от снега, печку поставить, она превращалась в какую-то творческую среду. Это было очень, очень важно. А, Сергей Негоян был вашим другом, да. вы были знакомы, да? Да. И а, в ту ночь вы были вместе или. Нет. Нет. А, перед Новым годом. Сергей мне обещал, то есть я его уговорил, убедил, что он должен поехать домой лечиться. Он был болен, простужен был, болен был, и на ноге была какая-то рана, не то от удара, не то от резинового. Я не помню, он это не любил, Хотя я знал, что у него там что-то есть. он был в температуре, он был болен, был больной, такой истощенный, и я ему сказал, что Сергей. Тут весь народ стоит, и если доходить до истощения, ничем не поможешь, uh -huh. надо поехать домой, чтобы тебе мама вылечила, что Если тут будут какие-то сложности, мы же друг другу даем знать, позвоним, скажем, что ребята, нужно больше людей, и ты приедешь тоже. В общем, но он поехал на Рождество, на Новый год. Не поехал, он поехал на Рождество. И я не звонил специально ему, думаю, пускай он там себе отлежится, вы, вылечится. Потому что мы-то, которые в Киеве живем, пошли домой, погрелись, mm -hmm. поели, согрелись, помылись, а те, которые там в палатках в доме профсоюза зажили, это очень тяжело. Я ему не звонил не трогал, но я знал, что вот там, где стоял он со своим флагом возле Лядских ворот, его там не было, я знал, что он уже как бы в доме профсоюза ночует, вот когда ночует. А специально не звонил. И я Сергея узнал, что Сергей погиб, то утро, когда он погиб, где-то в 9 утра мне позвонили Ребята из Майдана, а я очередной раз такой простуженный разбитым горлом носоглоткой, вот так лежал. Ну там все часто болели, У -у -у. то водой обливали, то. Вот. И мне позвонили, сказали, что Сергей погиб. Я я не поверил, не верил, не мог понимать этого, не мог верить в это, не мог. У меня как будто все остыло, я не мог моли молиться. И через э, два часа вот такого э, окаменения, там через два часа я когда уже услышал все по телевизору, понял, вышел, побежал туда и увидел этот э, обожженный весь Крушевского, вот это все, я, я понял, ну, я, ну, знал поверил, что Сергей погиб и и вот тогда я разрыдался и долго рыдал он мне был как мальчиком сыном я его очень полюбил это был очень светлый парень светлый парень очень светлый человек очень романтичный красивый я хочу всем сказать которые там типа э, слышат нас и думают, что вот у украинцы какие-то которые э, радикально настроенные, которых начали называть бендеровцами, фашистами и так далее. Люди, которые там рисковали жизнью, это молодежь, это все в основном это, это романтики, это светлые люди, которые, в общем-то, не терпят, не терпят неправды, не терпят наглости, хамства, не терпят, когда обижают других, не терпят э, несправедливости. Ну, я их называю как люди как которые могут и погибать. Вы 20 лет уже живете в Украине или, наверное, уже чуть больше, да, чем. Больше. Я женат на украинку уже много лет. Как так получилось, что Украина? И был у вас выбор? Остаться в Армении раз, да, переехать в Украину, два, Россия, что. У меня был выбор, мне, поскольку я где-то с 90 Третьего года начал успешно выставляться и по Европе. Во всем меня, меня приглашали и в Америку жить. За меня брались хорошие галерейщики в разных странах, и в Швейцарию, жить и во Франции, жить, развиваться как художник. Многие обещали поднимут мои цены. Я, ну, были предложения. Я ну, как по ментальности я всегда хотел жить в Армении, я люблю Армению. Но когда я жил в Украине, я полюбил эту страну. И потом я понял, что после Армении я, ну, были семейные, причины, я остался в Украине жить. Я стал украинским художником. Я тут корни пустил, полюбил эту страну. Я понял, что... Э, какой-то период в жизни я понял, что я уже не возвращаюсь в Армению, но я понял, что я уже никуда, ни в какую страну не поеду. Если не в Армении, то я живу в Украине, и за него я готов как бы жизнью стоять. Это он, моя вторая родина, дом, где я живу и молюсь чтобы Украина процветала, вышла из этой трудности и буду все свои оставшиеся силы духа, ума и все класть на то, чтобы Украина... Стала красивой, сильной страной, доброй страной. Да, это Никогда есть. не было. Вы не испытывали на себе межнациональную какую-то рознь, которая есть в других странах по отношению к себе здесь, в Украине? Может быть, там в начале 90-х что-то? Нет, там. я вот я, я, это хороший вопрос. Я хочу сказать. Я хочу сказать, вот если меня услышали там, типа, россияне, да, вот по всему миру. Если я ютуб не знаю. им не запретят, я услышат. А я знаю. Я не знаю в мире другой страны, другого народа, где люди разных национальностей могут так комфортно себя чувствовать действительно очень комфортно. Я не говорю там типа экономическом или каком-то социальном комфорте, mm -hmm. Духовно, моральном. Мы э, тут э, как бы и в смысле, кстати, языка это такой выдуманная вещь была, что надо было защитить типа русский язык и так далее. это, где бы то ни было. Вообще-то, если честно говоря, если был какое-то ущемление по отношению к какому-то языку, то был ущемлен украинский язык в государстве Украина. То есть никаких проблем не было. Я армянин, я был всегда окружен такой любовью, и я стал одним из самых известных художников в Украине, и никогда не было, чтобы где-то вот такая, какая как бы украинская ментальность противилась что почему армянин должен стать таким одним из самых известных художников, а наоборот, любовью, и я тут знаю и евреев, молдаван, поляков, то есть это действительно очень добрая страна, добрый народ. У вас в картинах очень яркие краски. А, тут есть мои картины? Да, ну. мы немножко взяли для того, чтобы mm -hmm. показать и просто насладиться. Mm -hmm. Откуда такое буйство красок? Нет, есть немножко и спокойные, но как yeah. бы вот в основном мы так заметили, что вот-вот такой очень яркие краски. Ну буйство красок это это армянское буйство цвета, а вот хорошо вы сказали, есть и спокойно здесь немножко оно более более активно в цвете, uh -huh. там больше валерность, больше тонов, здесь немножко контрастно цвет пошел. Ну, здесь да, да, здесь здесь это цвета из тех, да. из-за техники, конечно работы живые они мягче, более гармоничные, вот. Ну по моей буйности армянского цвета я не однажды многократно говорил, что прошлась такая украинская мелодичность нежность украинская. Вот она прошлась по моей живописи, это дало новое качество. А еще мы заметили, что часто очень присутствует гранат. Да. Это как национальный фрукт, да? Ну гранат есть разных странах. Это такой плод, красивый. Он символ еще древнееврейский символ. Гранат это символ где-то символ жизни, плодородия и так далее. В ранней христианстве уже в Армении это был символом церкви и символом семьи. То есть много зерен, но оно единство имеет, и очень крепкое единство. Mm -hmm. Оно не рассыпется, оно так построено. То есть в нем такая тайна есть. Ну и каждого армянина свой гранат. Мне часто спрашивали: это гранат у тебя влияние Параджанова? Я говорю: да вы что? В Армении столько гранат хватает на всех. Это мой гранат, который имеет свою историю. Почему он стал одним из моих символов? А можно как-то описать технику, в которой вы работаете? Это Mm -hmm. Ой, это трудно описать. Я такую шутку говорил, что можно Рембранда копировать, да, там, Беласки, Сахвальцев, mm -hmm. великих мастеров копировать можно, а Бориса Егезаряна нельзя делать копию, потому что он сам никогда не знает, как он это делает. Каждый день, каждый холст это новый процесс, как бумагу я поставил, это новый процесс. Вот. А изменит ли красочность ваших картин события годичной давности? Вот, я молюсь об этом, молюсь Богу, чтобы тяжелая, трагичная, драматичная не вошла в мою живопись. И я стараюсь вот после армянских событий, как-то трагических, я... Э тяжелых трагических событий в Армении я приобрел наоборот вот эту радость колорита uh -huh. я не хочу его потерять я считаю что ну особенно сегодня в украине нам очень нужен позитив проблемы боли беды страдания оно жизнь приносит это тяжелая обстановка нам нужен э, оптимизм нам нужен э, Конструктивность, такая добрая конструктивность, и мою живопись как какое-то доброе слово, как позитив, как такое я молю Бога получить благословение и передать. Вот, ну вот так я бы объяснил. А вдохновение, откуда вы черпаете? Ну, Нужно куда-то уехать, отвлечься выспаться. Ну, я так прямо скажу, что мы можем поднять наше настроение, нам, может, нам может толкнуть и человек, и события, и близкий, человек, любовь, влюбленность может толкнуть на хорошее настроение, <свят> художники от этого тоже зависят. Но в глубинном смысле вот, вдохновение, вот, оно от Бога. Оно от Бога. Мы созданы Богом как творческие личности, все люди. Был по образу и подобию своему Бог создал человека и вложил ему творческое начало. Вдохновение, истинное вдохновение, немнимое, оно от Бога. То есть в общении с Богом мы получаем вдохновение. Иногда бывает, художники очень часто страдают от того, что вот нету вдохновения. Это мы приходим в какой-то момент, когда мы... Вдруг начали надеяться на себя или на свой почерк, на свои умения и начинаем. В таких случаях я очень хорошо был остановлен. Uh -huh. У меня бывало чувство, что я уже мастером, я ничего не умею. И тогда я просил Господи, помоги мне делать что-то хорошее. А в 2008 году вы в Армении выступали против фальсификации президентских выборов. После этого принимали участие в оранжевой революции. После этого революция гидности у нас. И тем не менее, все ваши картины, они аполитичны. Нет вот политических каких-то картин. С одной стороны, вы принимаете участие бурно в общественной деятельности, Боретесь там против несправедливости. А с другой стороны, это полностью исчезает, когда вы начинаете. Как, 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 как это совмещается? Казалось бы, чего проще, Простоял на Майдане и выдал 10 картин, опять-таки про Майдан. А здесь совершенно все другое. Но бывает такой соблазн, когда ты хочешь вот иллюстрировать mm -hmm. да, вот события. Есть художники, которые это делают вот, иллюстрирует, что произошло, или даже ну, очень драматизирует происшествие, чтобы достучаться до людей, там, передать это все. А, мое, если так можно назвать, кредо, да, мое понимание вот, в творчестве, что вот, живопись как, как проявление вот, искусства как духовности, она может быть иллюстративной, а может не быть. Я сторонник того, что, чтобы живопись не была иллюстрацией, чтобы она принесла новое, того, чего есть невидимое, то, что есть, все знают, это может литература, журналистика, публицистика сделать. А живопись должна как бы, принести, дать того, чего другие переживают, но не могут себе формулировать. Вот я, как бы Богом данным мне даром способности, я хочу э -э, создать некий мир на полотне, в картинах, и предоставить это зрителю, чтобы задумываться о какой-то внутренней красоте, то есть гармония мироздания и гармония внутри человека. Э -э, примерно месяц назад у вас была выставка в Польше. Да. Я так понимаю, что сейчас очень тесная связь между Украиной и Польшей. Там проходят выставки, и они больше посвящены событиям, которые происходят в Украине. И выступают музыканты, и польские, и украинские, и наоборот. И я думаю, что вот поляки как раз-таки и ждали, наверное, да, вот от человека, который активно принимал участие в Майдане, каких-то таких вот картин, которые вот именно и... Описываю да, Майдан. А они получили выставку в Польше. Какие картины? Вот примерно такие же, как мы видим здесь. Да? Но, поляки, которые организовали эту mm -hmm. выставку, они знали, что я пишу. В основном это все. В Польше дни Параджанова начались месяц назад. И оно будет длиться месяца три, даже больше. И это была выставка посвящена этим дням, Параджановским дням Польши. И это все состоялось благодаря э, посольству Польши в Украине, благодаря усилиям посла и, э, э, Генриха Литвина и консула, э, генерального консула в э, Украине Пана Рафла. А, но в Польше которые готовили это все, поляки, они видели, что они будут выставлять. Там не только я выставляюсь. Польша ожидает от Украины все реальное, что происходит в Украине. И в политическом смысле, и в культурном смысле. Я удивлен моим знакомством с поляками. Это вот, вот действительно... Вот действительно братья. Понимаете? Ну, я понял в беседах, в рассказах поляки, украино-армянские отношения тоже пережили очень тяжело исторически. Есть эти проблемы. Но как они предложили простить друг друга, и это сделали искренне, это пример может быть для всего мира. Вот. И это, это действительно такая любовь к Украине ко всему проявлению в Украине. Вот я армянин и приглашен туда. Это для них вот такое явление. Вот Украина та страна, где армянин может вот так успешно uh -huh. быть. И не только. Там выставлялись очень много наших художников, там выступают наши музыканты. Кстати, Польша это замечательный пример для Украины. В 90-х годах там вот мне рассказывали, там было экономически... Да, Социально было, было все. не так, как сейчас в Украине. Uh -huh. Намного тяжелее. Ну, только путинские войска там не были. Но состояние, само, упадническое, было намного раз хуже, чем сейчас в Украине. Но они взяли курс Европы? Вот эту терапию, хирургию пережили два-три года и стали выходить. И потрясающие результаты, потрясающие. Я думаю, это замечательный пример для Украины. Тем более, что подана рука, вот такая польская рука, братская, любящая. А эта выставка тоже как-то вот эм, эм, ставила цель собрать средства благотворительные и помочь э, нашим солдатам, которые сейчас на войне. А, нет, я, мы нет. мы могли там такое сделать. Угу. Если бы мы обратились, что мы хотим собрать деньги в Польше, они бы откликнулись и, и сделали бы. А, но все, что там делалось, вот это вся фестикл выставок, а это все делается за счет поляков, из Украины мы никаких затрат мы не имеем, все делается за счет поляков, я, я посчитал ненужным предложить это. Сейчас уже я знаю, что поляки очень много помогают сами. Э, стараются, делают. Э, вот. Поэтому я э, решил, что мы должны быть деликатными. <laughs> У нас еще есть ресурсы в Украине, самим собирать, помогать, а от Польши, от европейских стран мы ожидаем более э, более серьезной поддержки политической. На этом мы, пожалуй, закончим встречу с художником, который вошел в двадцатку лучших художников Украины. Ну, в общем-то, вошел, мы говорим как-то, входит и будет входить в двадцатку лучших художников в Украине. Борис Игазарян, спасибо вам большое. Спасибо вам. До на телеканале «Социальная краина», а также на телеканале «Черноморской телерадиокомпании» мы обовязково еще повернемся.